города возможность внимательно обратно разобраться что из себя представляет и как же начать да. с... да. развиваться стоит наблюдать но нам с... с... а вот в... центр событий такой есть. А, классно меня зовут за это самое да, да. <соединяющие> это два места, да, куклы в городе. Ну, так условно написано площадой, но на самом деле можно это делать среди телефонов. Даже члены нашей группы говорят, что можно как-то на воде и так далее. Симфонический оркестр на набережной, это мы вспомним, это как цитата из революционного сухого, помните, да, там ракурс постоянно деревянная Фотографии. Это очень опасно. Фотографии. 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 положим э, вот э, эти металлические части, чтобы там или кама разработала, или сипа разработала как-то художественно, что это было с а они просто. Мы должны затмить а эту его башню изысканностью деталей. Можно Фрэнка герри пригласить. Yes. Самая безумная идея значит, mm -hmm. э, родилась для того, чтобы прив... завлечь залив в нашу городскую жизнь. Но mm -hmm. всегда очень раздражает, что нельзя пойти по воде и вообще как-то расшириться. Значит, строим плавучие платформы, пользуясь тем, что Умский залив один из немногих заливов в мире, где очень часто спокойная вода. Небольшие платформы, предположим, вот как этот круг с моторчиком, несколько столиков, кто-то варит, там кто то, варит, -то тут пальмочка. Значит, можно сделать там одна-две, просто для тех, кто любит пить кофе, и несколько штук для амбициозных людей. Ты там пьешь кофе, пишешь стихотворение, при выходе предъявляешь. И вывешиваешь его в атриуме. Можно там что-то нарисовать, что-то и так далее. И тоже все в атриуме вывесить на 2-3 дня, чтобы... Виден был такой повседневный живой творческий процесс наших горожан. Ночь в театре. Там приглашаются люди, в основном молодые, которые могут там тоже делать что-то творческое. Всю ночь дается им задание. Вот они. в театре. И бесплатный Wi-Fi вдоль набережной и установить зарядки там, предположим, под скамейками. Вау, которые... круто! так ты где-то завтра все это сделаешь. У нашей группы возникла идея сделать бесплатный Wi-Fi на получих платформах, чтобы не убивать интернет. Ну, краткий комментарий можем дать по первому? ...на нашей группе, так как, Я думаю, как бы у нас... Пока и... не надо, рано. Вы за исключением Wi-Fi раз... нам все нравится. Просто люди и так на берегу ходят все время в телефонах, а этот лишь, по-моему, не так. А я вам предлагаю вглубь занести Wi-Fi, куда-нибудь, где плохо. На плавающей платформе. за Wi-Fi. Не жалко море. Лучше пускай помойку какую-нибудь. Все, помойки будут. Как так скажем, инициативу на себя в нашей группе взяли мы вначале. Завтра сценарист по образованию, у меня почти режиссерское образование. И мы бы хотели иметь площадку в виде сегодняшнего, павильона. Само собой, не в тех масштабах, да, сей, и в силу дороговизны, не в тех масштабах, галифу. как это делают э, киностудии, uh -huh. а иметь, грубо говоря, даже, ну, по квадратуре, грубо говоря, вот это помещение, как и это. И иметь возможность э, в нем э, что-то делать, выстраивать, ставить, смотреть, держать свои декорации, пытаться собирать своими силами. До этого на нашем собрании здесь была озвучена идея находить старую мебель, которую тоже можно использовать как реквизит в дальнейшем и реставрировать и продавать ее возможно потом. Ну да, тут, как, как оно дальше может развиваться, но опять же это пока идея без такого четкого плана. Второй пункт включение игре на музыкальных инструментах параллельно с музыкальными школами сделать небольшие, так скажем, курсы, потому что у нас на самом деле очень много молодежи, которая самостоятельно там, и на гитаре играет, и на барабанах играет, и на других музыкальных инструментах. Но чтобы человек мог прийти и не учиться 10 лет в музыкальной школе со всеми атрибутами этого экзамена и так далее, а имел грубо говоря, неделю, где ему покажут азы, а он... Разных Лесу. Несколько слов насчет на урбанистики. то есть что это такое? Вот мы живем в городе и не знаем, практически ничего не знаем о том, кто в нем живет. То есть мы все знакомы, может быть, знакомы, кто кому приходится родственникам, но имеем очень струдное представление о компетенциях друг друга. Спасибо, спасибо. О, о, о компетенциях, о, о различных возможностях. Вот. Мы совершенно не представляем, о чем думает наш мэр, например, <laughs> большинство из нас. То есть очень мало исследований проведено. А, и а, одновременно вместе с этим появляется очень много адекватных людей, адекватных людей как в чиновничестве, так и в бизнесе, так и просто по соседству, которые а, обладают какими-то ресурсами или такими же компетенциями, которые то есть ты считаешь, процесса. что не то то быть. Есть центр прикладной урбанистики – это некая горизонтальная структура, горизонтальная, то есть это все равные, горизонтальная структура, которая поможет нам разобраться, кто живет в нашем городе, и на горизонтальном же уровне поможет развивать город таким, как мы хотим его видеть, и самое главное – развивать город, ориентированный на людей. Вот. Что то есть, то есть то вот какие-то из этой затеек. Следующая достаточно глобальная идея, она немного похожа на то, что мы здесь начали делать уже на складе. Это центр современного искусства или медиа-центр в одном. То есть это какое-то довольно большое помещение, довольно большое пространство, которое заполнено маленькой, сетью маленьких помещений, не знаю, маленьких групп, объединяющих людей разной творческой направленности. То есть это какое-то подобие завода, да? То есть там должно быть антикафе, куда люди могут прийти не для того, чтобы там насладиться едой, напитками, а чтобы пообщаться или поработать или там за какую-то совершенно умеренную плату. А там Ничего, можно послушать лекции там, современного искусства или других да, хоть... тем, развивающих нас. И должна быть действующая галерея привозными выставками, с местными выставками, которые можно прийти каждый день. Кинозал какой-то должен быть, конечно же, с фильмами, которые интересны обществу. Но что касается этого центра, понятно. Потом арт-резиденция нам, конечно же, тоже нужна. То, о чем сегодня Мариана говорила, когда художники, например, Сухума или вообще в целом из Абхазии едут за рубеж и вместо них, например, приезжает какой-то другой художник, живет здесь, творит здесь, и э, такое происходит взаимообмен, хотя, в принципе, эти Другие? люди как могут быть не связаны. А дальше, что у нас есть? А, общественное телевидение. Ну, вот как раз, может быть, скажет, что она Ну как без него вообще жить можно? Вот скажи, чем оно отличается, например, от Абазарта? Который... Да всем оно просто отличается. Там нет цензуры и все. Хорошо. А, ну то есть это тоже терпение, которое, в принципе, идет из народа? Ну хоть, хотя бы на уровне города уже про страну Почему? молчу. А, театр типа Майя дождь, и, что ли? А, ну, хотелось бы. А то, Создать, а, такое а, а, а там про суда, про маму. А, да. Культура. А, мы хотели бы заняться нашей набережной, потому что это такая наболевшая тема, каждое лето появляются совершенно ужасные ларьки, которые каждый новый мэр, каждый новый план новый, новый архитектор грозится а, убрать. И там даже меры принимаются, но все это остается в том виде, в, в, в каком мы это видим. А мы, наверное, хотели бы, чтобы набережная была бы устроена чтобы, может быть, были какие-то места для того, чтобы можно было бы поваляться, посидеть, повисеть в каком-нибудь гамаке, не знаю, поиграть настольный теннис или в какие-то еще другие игры. Там же, может быть, например, кинотеатр под открытым небом. А, ну, если это и будут какие-то палатки, то они должны надлежащим образом выглядеть, разработаны архитекторами, платить не занимайте, конечно же, место в машинах. Причал нужен, причал для малых причал судов. Причал для mm -hmm. малых uh, судов. То есть, в принципе, нам нужен яркий клуб oh. И, да, работающий в таком виде, ну, на базе для того, который у нас есть, но так, чтобы он uh, развивался, расширялся, и нужны полноценные яркие да, которые э, бы сюда ну, просто спортсменов со всего мира, и здесь могли бы проводить какие-то фестивали. А, что мы еще здесь? На этом месте все, да? А, следующий есть Fashion Evans. А, появилась идея, неожиданно совершенно а, увидеть искусство через моду. Через То есть а, какие-то специалисты, те, которые у нас сейчас есть, или, может быть, люди, которые приедут и будут приглашены, чтобы они могли вводить людей в курс вообще, в исторический экскурс касаемо моды и образовывали население и рассказывали, показывали, может быть, показывали, как что-то делать, конструировать вообще заинтересовывали. Нам нужен кинофестиваль. Так, ну кинофестиваль, да. Сказал, на самом деле, мужчина, который пришел с, <с, <с

Now, um, uh, Asita will tell every project, and we will say, like, this project goes into this corner, those people who want to talk about this project go into this corner, etc. So, please, Asita. Да, и сейчас, э, и после того, как я назову проекты, то мы скажем, что э, те люди, которые уже работают с этим проектом, идут в таком-то направлении, Да? Э, значит, самый популярный проект – это обгораживание города с помощью граффити на зданиях. Да, э, 14, 14, голосов. Да. Вы что, вы я э, сюда, пожалуйста. Но, те, ты ты а, список Следующее, это рабочая открытая мастерская под руководством художника. Следующее, это реставрация паникулера. И следующее, это центр современного искусства, медиацентр. Сеть маленьких центров, креативных пространств, как на завод. Вы наверное, как только кинозавод. Все подумали, все подумали, о том, э, с чем они хотят работать. Конечно. Да? Нет. Да? Нет. да? Нет. да? Нет. Все знают. Все, э, все решили. с каким проектом они хотят работать. Я не вижу реакции. А второй проект? Второй проект – это нет. рабочая открытая мастерская под от руководством профессионального нет. художника.

Те, кто хочет заниматься художественным мастерской методологией художника, вот сюда, к структуре Андреа. Yeah. Те, кто хочет заниматься центром современного искусства, вот сюда, в yeah. Десолов. И те, кто хочет реставрировать пеникулер, вот туда, где деревянная стена